активация режима, настройки крайних положений. Для этого нам нужно нажать кнопку P, услышали писк, нажали вверх, нажали сюда. 3 звуковых сигнала услышали, пульт, точнее мотор переведен в режим настройки крайних положений. Для настройки крайнего положения вверх нажимаем кнопочку вверх. Верхнего положения нажимаем кнопочку вверх, нажимаем стоп и нажимаем, держим 5 секунд. Он заполнил крайнее положение. Теперь нажимаем вниз. Штора у нас едет вниз. Ждем, пока у нас штора опустится до нужного состояния. Спускаемся. Тут примерно будет калибровка, так как шторы еще не установлены. Будет потом делаться перекалибровка, уже когда будет материал. Доехал до крайних положений, нажимаем стоп и нажимаем и удерживаем 5 секунд кнопочку стоп. Все, положение записано.